Добрый день, с вами Ярослав, и я хотел рассказать, как я выполнил фальш-камин в квартире из гипсокартона, бруса и отделочных материалов. За основу каркаса у меня пошел брусок 40 на 40, скреплял я его специальными уголками. По внешне я его отделывал гипсокартоном, шпаклевал, красил, после чего я украшал его вот такими декоративными кирпичами и обычными широкими плинтусами, так как гипсовые изделия было тяжело найти в моем регионе. Крышка выполнена из фанеры двадцатки. Вот, также она откидывающаяся. Правда, у меня здесь Xbox стоит, я не могу ее откинуть. Вот, в общем, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, кому понравилось. Могу подробнее все описать.